Ой, блядь, Спасибо да ладно. Ну просто, ты понял, да? Показал там голенькую такую, все такое голенькое, без перышек, и в конце Блядь, просто... что ты тут ставишь? Бэнг-бэнг, Кто бы лиги-лиги-бэнг. прибеднялся, кто бы прибеднялся. Это просто вот то, что я 3 услышал, братан, это просто 3 шлягера, братан. Это я тебе вот Стараемся. просто, слава богу, братан, это... Спасибо. Да, тебе спасибо, мне-то за что. Если бы это мои были песни, было, конечно, Да, блядь. получше, конечно, поприятнее было. Ну да, ну не буду работать, буду. 40 лет, хули, надо все-таки да. накрутиться, молодость наступает, ножи втыкаются в спину, в сердце шива. Ой, слушай, не знаю, я уже Чувствую себя каким-то старым, образом, да, блядь, хоть и 10 лет разницы, но чувствую себя так же. Не, я так всегда себя чувствовал, что я отстаю, поэтому я всегда шел вперед без остановки.